еще? Какое еще чудо исходит от моря? Вот сидишь, когда у себя в квартире, думаешь, как я сюда попала? Зачем я здесь? Мне уже здесь надоело. Надо двигаться дальше. А приходишь к морю, и все снимается. Ты думаешь, это не может никогда надоесть. Вот оно то, что снимает всю банальность, всю шелуху, всю пену в своей душе, и ты видишь, какой прекрасный мир. Ничего в нем нет банального. Каждый раз это чудо, и каждый раз это новое.